Thank you. Минуты, да? ужасно, ну, да, на правом экране выведена карточка, да. на которой есть вся информация про заявителей, вся информация про наряд, время прибытия, регистрационный номер. Следующее идет поле, в котором будут обозначены данные о том, какие результаты выезда. Мы вместе должны как бы сделать наш один, большой замечательный, как бы, как сказать, э, да, безопасный город. Не только в больших городах, в Киеве и других городах, в миллионниках, но и в маленьких городах, потому что это важно. Если патрульная полиция реагирует и работает как бы в более-менее больших городах, чтобы ни один маленький город, ни один маленький населенный пункт не остался без внимания полиции. Это самое главное. Вот посмотрите, есть экран, где группы быстрого реагирования в машинах как бы получают задания через программу, специальный софт, который соединяет, чтобы просто люди почувствовали, что я звоню, они приезжают, они реагируют. И это важно чтобы как бы мы все понимали, что полиция дойдет до каждого села, каждого города. Это очень важно. Мы изменили сам вид патрулирования. Что это значит? Мы изменили часто швидкость реагирования патрульной службы на выклик людей. Ми розрахували з місією ЄС, з міністерством про те, що можна поділити на сектори і могла приїхати вчасно до людини. Я сподіваюся, що цей експеримент, який вже запроваджений повністю на всю область сьогоднішнього дня, покаже результати, всі його відчують приблизно за цей місяць.